Знаешь, туха по-венгерски. С форелью. У нас с форелью. И с паприкой. Вообще-то с паприкой. Суп по-брюссельски. По-берлински. А, суп, да. Суп, точнее. И вот он такой здесь. Практически аналогичен, кроме зелени. Солянка. Ингредиенты. Картошка. Лук, картошка. Морковка. Морковка. Соленый огурчик. Все очень вкусно. Грибной супчик из шампиньонов. Нет, точнее, не из шампиньонов, а с шампиньонами. Ну или с другими грибами. Фрикадельный. Фрикаделек. Да, суп с фрикаделек. Полевой. Мясо, картошка, плюс лук вижу, лавровый лист. Борщ. Что у него входит? Свекла, сметана, капуста. Мясо. Душа. Ну и по вкусу. Ну да. Это классический бульон. Курица, лапша, немного травки. Лук, чеснок. Лук, чеснок. Прямо петрушечка. Все весело, петрушечка. Сухариков, наверное, еще надо. Да, небольшой. Сухариков нет у нас, к сожалению. Гороховый супчик. Жористый, с картошечкой.